кто не видит, сейчас мы тут сделаем. Будем здоровы. Аккуратно, Даш, две. Держи, я не могу достроиться. Ладно, С локтя, Даш, с локтя. Это очень А можно я неприятно. попробую? Мне просто интересно. Чего так много? Попробуй. Такое лицо. Это покруче свиста. Это покруче свиста. Это надо Феде отправить. Точно в порядке. Попробуй. Котейка. Я не уверена, что он помогает это. Я не знаю, что она делает. Давай. Как у меня чешут. Вторая пошла. Возле хвоста. Я скоро всех вас подсажу на не это. капли, да? Ну, можно побольше. Да. Ну смотри, она На жесткая. язык или что? Ну, глотать надо будет. Это надо отправить. Не попадет. Я не вижу, я тебя попадаю вообще? Да, попадаешь. Достаточно. Не дыши сейчас. Железная. Вообще. Леди, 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 железо. Мне так любопытно, поможет ей или нет. Болела сейчас? Маш, теперь ты? Да нет, ну зачем мне? Я же не болею. Ну, нервы-то шалят. Мне очень больно. Чего это ты такое? Давай нормально, нервишки шалят. Это от нервишек? Заболевание верхних дыхательных путей, нервозность, стресс, дискомфорт, душевные витки, нервозность, стресс, заболевание верхних дыхательных путей. Идеально вам, всем троим. Надо сделать. Правда тебе? Давай, Даш, снимаешь? Я понять не могу, где съемка. Я здесь. Нормально видно? Все нормально абсолютно. Не дыши. Потому что у тебя горло болит. Теперь дыши так, чтобы носом. Нос. Мне даже понравилось. Может быть, аллергия. На траву? Да. Давай посмотрим. Вовремя. Ну, у меня есть с собой с собой, таблетки? есть С собой антиаллергические.